Если говорить о медико-санитарном центре, который дает сегодня возможность в шаговой доступности прийти жителям близлежащих домов и получить консультацию семейного врача, плюс бесплатно сдать анализы. Это дает возможность людям оздоровляться рядом с своими домами. Он был совершенно в другом состоянии, и люди, которые обслуживали, они находились в жутких условиях. Поверьте, когда люди находятся в жутких условиях, такое же отношение к своей работе. На ремонт, капитальный ремонт амбулатории потрачено больше 6 миллионов гривен.